Привет, народ. Так, ну сейчас видео будет про второй способ, как устранить скрип деревянных полов. Так, гвозди мы пробили, саморезы прокрутили, но вот в одном месте в комнате вот здесь остался скрип. Отмечаем карандашом или чем-либо, вот я тут немножко пометил, где у нас скрип. Отметил, сейчас берем дрель со сверлом, просверливаем доску и лагу под ней, потому что скрип происходит под лагой, потому что лага не полностью прилегает к полу бетонному. Вот сейчас мы сделаем отверстие и туда загоним пену. Так, ну поехали. Так, делаем несколько отверстий. Можно пользоваться баллоном с пеной, которые идут уже сразу, ну, без пистолета, а с этим, вот с таким вот, как сказать, с такой трубкой. Но я буду пользоваться вот уже сам пистолет, и на него одевается трубка. Также это шло в наборе с пистолетом. Так, и в эти отверстия, которые мы сейчас просверлили, будем заполнять пеной. Так, вставляем туда и поехали. Видите, пена там уже заполнилась. Так, следующее. Так, вот, получается, мы их пропенили снизу. Ну, это, конечно, не панацея, но один из таких вот вариантов. Так, ну все, всем пока, до встречи на канале, подписываемся, ставим пальцы. Здесь у меня тоже пол поскрипывал, тоже вот сделаны были отверстия сквозные в лагу, ну, доску и лагу. И вот видно, здесь доски, получается, промежуток есть, и вот видно, как, ну, я тут непосредственно влагу здесь и он там просверлил и пеной запенил. Вот видно, как там пена расходится. Тут-то под досками мы особо не видим, хотя вот здесь вот видно, что там пена заполнила все пространство. И вот здесь. Вот таким образом, ну, в принципе, я не знаю, насколько это долго устранит этот скрип, ну, по крайней мере, скрипа сейчас нету.